Я Алексей Руденко, врач клиники инновационных технологий, и это подкаст о здоровых советах. Не игнорируйте храп. Не нужно относиться к храпу как к досадной, но несерьезной проблеме. Он может быть симптомом весьма неприятного расстройства – апноэ. Для него характерно прекращение легочной вентиляции во время сна более чем на 10 секунд. Чаще оно длится 20-30 секунд, хотя в тяжелых случаях может достигать 2-3 минуты и занимать до 60% общего времени ночного сна. Ученые установили, что существует связь между апноэ и гиперпноэ, а также сердечной недостаточностью. Когда человек перестает дышать, уровень кислорода в организме падает, что приводит к возбуждению соответствующих рецепторов мозга. Мозг отвечает сигналом, передающим сосудам инструкцию «напрячься», чтобы увеличить приток кислорода к сердцу и мозгу как приоритетным органам. Таким образом, апноэ приводит к повышению давления. Однако то, что происходит ночью, имеет тенденцию сохраняться и в дневное время, в состоянии бодрствования. Низкий уровень кислорода во время сна запускает разнообразные механизмы, продолжающие действовать, даже когда человек дышит нормально. Так развивается гиперпноэ. Если у вас апноэ, вам следует обратиться к специалисту-сомнологу. В нашей клинике этим занимается невролог. И начать лечение, чтобы избежать развития гиперпноэ и заболевания сердца. Будьте здоровы! Ведем вас в клинике инновационных технологий.